Ну, наверное, надо выдохнуть. Безусловно, хотя у нас еще по календарю три встречи в этом году. Надо сказать и отдать должное нашим ребятам, которые и в Лиге чемпионов проявили себя с лучшей стороны. И, конечно, подошли к этой игре очень уставшие. Плюс три игрока основного состава Сергей Бурка, Айденас Малашинскас и Глеб Колораж. Травмированные у каждого степень травмы сложная, поэтому мы не в полном составе к этой игре подходили. И в конце первого тайма, тем более, центральный защитник получил красную карту. То есть ко второму тайму и к этой игре у нас были большие-большие проблемы с составом. По, если сравнить ЗТР с, кем-то из соперников по Лиге Чемпионов, можно провести такую параллель? Я бы не знаете, эта игра отдельно идет не в сравнение, потому что это дерби, это совсем другой накал. Это... Кто проходил эту школу, тот понимает, что такое дерби, потому что в дерби может быть команда молодежная и очень достойная, или выиграет у соперника, который в основном в составе. Поэтому это все непредсказуемо.